Итак, к нам на разбор Спарта, город Миасс, Романенко 51, пришло 2 УАЗика, либо таблетки их называют. Двигателя 417. Вот этот двигатель работает, который ровненько. То есть он с консервацией прошел 50 тысяч километров. Цена двигателя 18 тысяч без навесного. Этот не на ходу, здесь разбираем двигатель, клапан прогорел. Головка от УАЗика 21. Стоит ГУР. То есть стоит ГУР. Комплект ГУРа продается. Двигатель 417. Тут новый коленвал. Коленвал и башка 21. Все идет в разбор. Обращайтесь. Отправляем по всей России запчасти.